Современное искусство очень часто напоминает прекрасный код, основу которого каждый понимает по-своему. И что интересно, что индивидуальное понимание каждого не ведет к ошибке в понимании искусства. Абстракции российского художника Алексея Клокова, картины которого с недавних пор продаются в Торонто, называют не просто абстрактной импровизацией, а отражением коллективной индивидуальности публики, интересующейся современным искусством. Как это происходит, мы попросили рассказать супругу Алексея Клокова и, по совместительству, эксклюзивного агента Наиру Вилумян. Наира, чем Алекс Клоков планирует удивлять любителей искусства в Канаде? Алексей Клоков и планирует, и уже удивляет. Все дело в том, что он представлен на канадском рынке, на североамериканском рынке уже год. Была выставка в Лос-Анджелесе, планируется в Нью-Йорке. И была персональная выставка в Торонто в Distillery. Сейчас мы участвуем в таком грандиозном проекте, как здесь, и его картины нравятся, его любят. Поэтому Алексей, собственно, вот это новая коллекция. Это коллекция эмалей на льне. И она с таким, с некоторым эротическим контекстом. Ну, образы, которые здесь, вообще эта серия называется Suggestive Abstract. И поэтому каждый, конечно, видит свою. Художник просто дает какие-то маленькие нюансы, которые выводят его в ту или иную сторону. Но это не значит, что вся коллекция посвящена этому. Допустим, одна из работ вот здесь, она вообще посвящена, он был вдохновлен турниром шахматным, который проходил, значит, уже в финале, значит, был русский шахматист, американский. Русский проиграл, но вы ее посмотрите, работа вдохновила Алексея. И суть в том, что начиная, ты можешь упасть в начале, планируя что-то там, делая что-то. Но если ты упал, это не значит, что у тебя больше нет шансов. Поэтому многие падают на вопрос, сможешь ли ты подняться. И когда ты поднимаешься, ты идешь выше и выше, становишься победителем. Это абстрактное искусство. И многие покупают такие картины по принципу «нравится или нет». А вот с пониманием мысли художника могут возникать сложности. Поэтому это называется suggestive, потому что каждый понимает, и один раз ты посмотришь на картину, ты увидишь одно, завтра у тебя будет другое настроение, у тебя будет другой контекст твоей жизни, и ты увидишь другое. Поэтому нет четкого изображения, да? Каждый день ты разный, и твое восприятие разное. А вообще картина, конечно, это эмоциональный продукт. Я понимаю, Алексей Клоков работает в очень разных жанрах. Абсолютно. И даже он пишет маслом. Это более такие предметные, это пейзажи, это натюрморты, это фигуративное искусство. Вот. Но поскольку в Северной Америке абстракция очень привлекательна, в отличие, например, от российского рынка, да, где мы только начинаем, да, вот понимать и как-то принимать абстракцию. И это всего 100 лет. Грубо говоря, Кандинский, да, он был одним да, из тех, кто как-то начал все это делать. При этом, когда он уехал в Париж, он продолжал это делать уже в Париже, поэтому мы в России не привычны к абстракции. А здесь как раз наоборот, здесь она нравится. Здесь то, что он делает для России, считается как-то уже вчерашним днем, поэтому вот это сегодня. Сегодня для Северной Америки. Странно, ведь истоки абстракции в России. Кандинский наш человек. Но все дело в том, что у нас их было немного, и они были вынуждены уехать из России. А то, что развивалось, допустим, то, что продолжалось развиваться в Америке, Поллок, да, и то, что он делает, очень близко к тому, что делал Поллок. Особенно эта техника, с которой он работает. Потому что Поллок, он лил на холст, да, и он использовал принцип маятника. Что делает он, в этой технике, да, Алексей тоже льет эмаль на холст, двигает холст. И дальше идет какой-то процесс, в котором он участвует, он управляет этим процессом, но он не влияет на конечный результат, он просто его в определенный момент останавливает. Когда он видит, что картина уже готова, она эмоциональна, да, и по смыслу насыщена. Ну, все-таки, какое-то ремесло художника в этом проявляется. С эмалью не так просто нарисовать картину. Ну, если учесть, что 28 лет. Это опыт Алексея, профессиональный опыт, поэтому кажется, что это легко. Да, но, во-первых, он не делает предварительных эскизов, поэтому, то есть, ты не знаешь, грубо говоря, входя в эту реку, ты не знаешь, где ты окажешься, на каком берегу ты будешь, да. Поэтому ты как-то должен все-таки ориентироваться в пространстве, потому что иначе ты просто потеряешься, ты просто утонешь там.
Насколько удивляет это искусство канадскую публику? Оно есть. Коллекционерам нравится, зрителям нравится, кураторам нравится, галеристам. То есть я получаю и здесь, то есть, да, есть такие отзывы, вот такие высокие приглашения есть участвовать, да, в дальнейших мероприятиях. Но да, будем показывать, но не все сразу. Мы будем интриговать. Каковы ваши планы в Канаде? Да, будет персональная выставка. Планируем персональную выставку весной. Планируем, ну вообще у нас такая традиция уже сложилась, одно мероприятие в месяц мы проводим. Это иногда это VIP-мероприятия, иногда это публичные. Вот. И в Оттаве есть проект, который нужно будет реализовать. Это тоже будет часть мероприятий частного характера. И это будет персональная выставка. Ну и Нью-Йорк, я думаю, что в этом году произойдет. Но это уже за пределами Торонто, за пределами Канады. А так вообще... Торонто – замечательный город Канады, и как Канада тепло принимает, и как художник интегрируется, и как он становится частью этого сообщества. И кроме того, мы сотрудничаем с компанией, с RTG Group, и вообще часть средств, которые от продажи картин идет в пользу нуждающихся детей.